Всем привет, ребята! Вы на канале Ченда, и сегодня я вам покажу два способа, как построить супер два крутых камина. Но для начала я хочу вам сказать огромное спасибо за такие комментарии. Вы меня очень радуете, я их читаю все каждый день. Спасибо вам огромное. А мы пока приступим к первому камину. Для него нам понадобится черное стекло, блоки кварца, ступеньки кварца. Обратите внимание, этот блок называется незерак. У кого по-украинскому незерак, у кого по-русскому не знаю, честно. Ну, главное, я его очень долго искала, ведь на нем вечно горит огонь. Ну и, собственно, зажигалка. Так, давайте отойдем дальше от моего, так сказать, логотипа. Так, готово. Для начала мы ставим наш незерак и окружаем его, получается... Блин, зависит, какая у вас стена. Давайте, чтобы было удобнее строить, я возьму стену тут такую. Допустим, у нас тут стена, просто я потом... Зависит, как строить. Зависит, как строить, какая у вас вообще стена просто. Я, например, сделаю вот в таком, так сказать, в угле. Теперь ставим наш блок незерака и блоками кварца вокруг берем. Так, дальше, получается, мы берем, поджигаем и окружаем этим стеклом. Так, дальше, получается, мы ставим наши эти ступеньки. Вот так вот же, да? Да. И теперь берем два блока и ставим, получается, вот тут. Вот. Нет, не так. Вот. Немножко ошиблась. Огонь просто нас потушили. Нам надо поставить как-то, короче, вот так вот. Да. И вот так вот. Типа вытяжка. И вот такой вот, получается, огонь у нас крутой получился. Видите, очень, так сказать, стильный камин. Можно его поставить в кухню. Будет очень красиво. Ну и, так сказать, вот наш камин номер 1. Мне он очень нравится. Ой, это что было? Мне он очень нравится. И мы приступаем ко второму варианту. Он более такой уютный, а это более современный. Поехали. Для начала мы ставим два блока незерака, вот так вот, и на них берем, получается, два огня. Ставим по бокам два блока, да, два блока, и теперь ступеньки, вот так, вот таким вот образом, и плиткой, сейчас я ее возьму только. Где это наша плиточка, плиточка, нам нужна эта кирпичная. Где кирпичная плитка? Так, вот, короче, кирпичная плитка. И мы тут, короче, все вот так вот, короче, загораживаем. Теперь нам понадобятся блоки, и мы просто, типа, делаем, как сказать, типа, нашу трубу. Вот такая вот конструкция у нас уже получилась. Ну, зависит по длине вашего дома. Можете сделать больше, но я, в принципе, оставлю вот так. Дальше нам нужно как-то это все красиво оградить плиточкой. Вообще, этот камин, я, честно скажу, придумала сама. Но вообще все постройки, частей всего, я придумаю сама. Но вы можете сделать вот так вот. Да, либо можете делать по-своему. Но мне и так нравится. И тут можем огородить вот так вот стеклышком. Вот так вот. Но мне кажется, что первый вариант лучше. Или, ну, типа, вот той белый. Вот. Может, без этой штуки, может, лучше будет. Да, ну, я честно не знаю. Тут, кстати, можно еще вот так вот плиточкой сделать. Ну, тут, в принципе, стена ваша будет, поэтому смысла я не вижу. Главное, чтобы она была не из дерева. Если она у вас из дерева, то лучше загородите чем-то, блоками или чем-то еще можно. Ну, короче, это уже, ну, ваше дело, как бы. Да, вот так вот получилось, но мне кажется, может, это как-то скучно. Может, с плиткой все-таки лучше. Давайте попробуем. Плиточкой как-то, может, по-другому. Может, вот так вот, кстати, да. Но я, честно, не знаю. Может, и вот так вот будет лучше. Да, вот так вот. Ну, короче, это было два камина. Вот первый, вот второй. Все, собственно,
ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, пишите в комментариях, понравилось ли вам это видео. Всем пока-пока.